Здравствуйте, уважаемые посетители моего канала, с вами канал В ожидании поклевки, и сегодня я решил выбраться на фидерную рыбалку. На моих часах 3 утра, это значит, что я сонный, но несмотря на это в полной готовности, стою на речке, собираю снасти и готовлюсь к выезду на свою точку ловли. Вот такой вот красивый пейзаж вы можете наблюдать. Конечно, это не как в июле, ночи тогда были очень светлые. Сейчас все-таки август, и поэтому такая темень в 3 утра. Ну и как всегда, свою рыбалку я начну с замеса прикормочки. Прикормка у меня от компании Клёва со вкусом лещ, плотва, анис. Это, пожалуй, один из моих любимых вкусов в данной серии этой прикормки. На него мне удавалось поймать достаточно хороших лещей. Прикормка имеет крупную фракцию, замешиваться я буду только на ней, больше добавлять ничего не буду. Ну вот, сегодня ночью у меня случилась такая небольшая беда, точнее у всех рыбаков. Дело в том, что ночью выпал мотыль. Рыба им очень хорошо кормится и просто на отрез отказывается клевать. Вот так вот он выглядит, весь берег усыпан, всю ночь он падал, и поэтому будет достаточно большой проблемой что-либо поймать. Потому как он падает примерно дня 3-4, и в этот период просто вообще ничего не клюет. Но я все-таки постараюсь что-нибудь поймать и заснять для вас. Итак, вот на своей лодочке от компании Flink F280T, обзор я, кстати, делал у себя на канале, вы можете ее найти, я поплыл к месту ловли. Принято было решение ехать на другой берег, так как там яма, и в этой яме может половиться достаточно хорошая рыбка. Вот такое вот место, везде свал деревьев. Думал, сначала не смогу подъехать, но все-таки я нашел вот такое вот красивое местечко. Постепенно уже начало расцветать. Такой небольшой клочочек земли я себе нашел. Вот, выбираю поводок из самодельной поводочницы. Видео тоже у меня есть на канале. И оснастка у меня с противозакручивателем. Сейчас промерю дно. Точнее, уже промерил. Нашел такую точечку, ямку небольшую. И планирую туда все закидывать. Из наживок у меня есть червяк, опарыш и кукуруза. На них я и буду ловить. Ну вот, первая рыбешка. Не успел я закинуть, как она сразу же попалась. Такая небольшая плотвичка. Вот еще одна поклевочка. На той стороне что-то шевелится. Я с нетерпением выматываю и жду результата. Вот еще небольшая плотвичка. Ну, примерно такую рыбу я и рассчитывал тут ловить. Потому что из-за падения мотыля на большую рыбу я даже и не рассчитывал. Вот тут вы можете заметить, если вам видно, я бросил чуть-чуть прикормочки, чтобы посмотреть, как она себя ведет и сочетается с цветом дна. И приплыли небольшие голавлики и гоняют мелочь. Голавлики такие, по полкилограммчика, может поменьше. Плавают и меня не боятся. А вот так вот у нас гоняет хищник в тот момент, когда ты приехал с фидером, а не со спиннингом. Да, и такое, мне кажется, у каждого бывает.
Вот так вот гоняет. А я, как назло, с фидером. Вот, вы можете заметить поклевочку. Я подсекаю, и на том конце опять что-то есть. Воды в этом году очень-очень много, так что речка разлилась. И теперь все мои любимые места прошлогодние затопило. Приходится искать новые. И вот я подматываю спиннинг, и там такая вот плотва. Достаточно хорошая плотва для этих мест. Я с удовольствием достаю крючок и снова забрасываю свой фидер. Вот очередная поклевка. Здесь уже что-то посолиднее, чем обычная плотвичка. Там уже все идет рассвет. Аккуратненько вытаскиваем и смотрим, что там у нас такое. Там достаточно хорошая плотва. И она у меня благополучно сходит. Но ничего страшного. Подсак я с собой сюда не беру, потому что крайне неудобно им тут пользоваться. Конечно, я чуть-чуть расстроился. Плотва была действительно хорошая. Но ничего страшного, продолжаю свою рыбалку. Сразу после схода у меня появляется новая поклевочка. Опять результативная подсечка. И на том конце опять что-то у меня есть. Видно уже издалека, что что-то идет. Это голавлик. Очень сильно пожалел, что не взял с собой подсак. 2 схода подряд, причем сходы достаточно хороших рыбёх. Но ничего, я не отчаиваюсь. Снова закидываю и продолжаю рыбачить. Как вы можете видеть, там сплошной туман. Такое же бывает вечером. Даже лучи солнца не могут пробиться сквозь него. Мне такая природа очень сильно нравится. Так, после 2 сходов было небольшое затишье. Но ничего страшного. Я надеялся на еще поклевочки. И вот такая поклевочка произошла. На этот раз я более сосредоточенней вложу рыбку. Стараюсь, чтобы она не уплыла. Вот такая вот очередная плотвичка. Название прикормки оправдывает себя. Лещ плотва. Плотва есть. Лещ, наверное, наелся и не хочет клевать. Хочу сказать то, что после этого я приехал еще половить вечерком. Видео также будет на канале. Так что подписывайтесь, ставьте лайки, кому понравилось. Обязательно комментируйте. Увидимся в новом видео.